Привет! Я сегодня буду рассказывать о Якутии. Снег – это очень важный аспект якутской культуры. Как ни странно, что они ассоциируют снег с теплом. Нам кажется, что в Якутии слишком холодно, и нам не понравилось бы жить там. Но на самом деле люди, живущие в Якутии, любят эту погоду, независимо от тяжелых условий, так как они гордятся своим районом и образом жизни. Хотя там часто холодно, среди снега люди согреваются теплыми улыбками, захватывающим представлением природы и искусством, рождающимся из воспоминаний о снеге. Люди в Якутии провели фестиваль, на котором разные писатели рассказали свои стихи о снеге. Очень интересно, что они выбрали такую четкую тему и очень много написали о нем. В общем, чтобы представить культуру Якутии и показать вам, как люди обращаются с окружающей средой, я вам буду читать стихи, написанные якутским писателем, и со словами этими стихами, и с другими словами, которые важны для якутской культуры, я сделаю свою версию известной якутской картины. Я первым покажу эту картину, и потом в конце свою версию. Я тоже кратко расскажу мою интерпретацию этих стихотворений и моего изображения о картине. Спасибо. Благодать большого снега. Я от снега не бегу. Я родился на снегу. На меня струилась с неба благодать большого снега. Я не стену, не немею. Я от снега пламенею. Я от снега не бегу. Я родился на снегу. Я не снежный человек, просто нежный человек. Благодать большого снега – это стих народного поэта Якутии Семёна Данилова. Идея для фестиваля создалась после создания этого стихотворения. Этот стих ярко представляет на фестивале, на плакатах, бильбордах, на подарочных сумках и так далее. Люди гордятся, что они из Якутии. Следующая поэма. Ночь, но солнце светит ярко. В Якутию пришел полярный день. Но все же ночью не так жарко, и потому не нужно искать тень. Полярный день и солнце в зените. Круглые сутки стоит. Кто мне не верит и хочет проверить, пусть летом сюда прилетит. Увидит он прелести нашей природы. Бывает и жарко, и снег, и дожди. Ведь точно никто не предскажет погоды, какой тебе хочется, лучше не жди. Недолго длится якутское лето. Это правда, вам говорю. Лучше все же лета нету. Эту пару я очень люблю. Этот стих написал Анатолий Муравский. Этот стих ясно показывает, как люди осознают, какая тяжелая погода в Якутии, и что многим людям не понравилось бы туда приезжать. Но все равно они стоят на своем, показывают, как они любят такую погоду, и они бы никуда не уехали.